Всем привет! Власти России вливают, по их мнению, бешеные деньги в поддержку АвтоВАЗа и других заводов. Речь идет о сумме в 3,7 миллиарда рублей, что в 10 раз меньше ожидаемых субсидий в столь тяжелое время санкций. Но перед тем, как рассказать все подробности, прошу вас подписаться на канал и поставить лайк прямо сейчас. За это в конце с меня не смешной анекдот. В начале апреля Минпромторг, Минэком и Минфин намеревались рекомендовать правительству вложить 30 миллиардов рублей в автопромышленность. Но в 2022 году на поддержку всех российских предприятий будет направлено чуть более 3,7 миллиарда рублей. Соответствующее распоряжение уже подписал председатель правительства Михаил Мишустин. В масштабе всей страны это смешная сумма. Давайте представим, что все субсидии достанутся АвтоВАЗу. Хотя это будет совсем не так. Деньги распределят на 54 региона страны. И давайте представим, что вся сумма якобы пойдет сотрудникам АвтоВАЗа, которых на данный момент 40 800 человек. Получится надбавка в 7500 рублей. Для сотрудников АвтоВАЗа было бы отлично, но это фантастика, сами понимаете почему. Для сравнения, в прошлом году на региональные программы развития всей промышленности был направлен 1 миллиард рублей. Субсидии получили 25 регионов. Если опять же сравнивать с затонувшим крейсером за 60 миллиардов рублей, то утонули субсидии, которых хватило бы на 60 лет для нашей промышленности. Кто именно получит 3,7 миллиарда рублей от государства, спросите вы? А я отвечу. По идее, регионы определяются по итогам конкурсного отбора программ развития промышленности. Чтобы получить субсидию, предприятию нужно выполнить несколько условий. Так, например, в рамках каждого проекта обязательно должны создаваться новые рабочие места. Кроме того, финансирование от государства возможно только в том случае, если в модернизацию производства также готовы вкладываться частные инвесторы. А тратятся субсидии на инвестиционные проекты по модернизации заводов и фабрик. В частности, возмещаются затраты на новое оборудование, компенсируются лизинговые платежи, оплачиваются коммунальные услуги. Субсидирование позволяет предприятиям снижать затраты на обновление мощностей, стимулирует инвестиционную активность в регионах и помогает повышать конкурентоспособность в различных отраслях промышленности. В теории на бумаге все радужно, но на практике печально. И немного информации по поводу цен на новые автомобили, чего же ожидать. Вкратце, эксперты сообщают, что запрет на поставку авто некоторых брендов вовсе не означает их полного исчезновения с российского рынка, так как спрос всегда рождает предложение. Если есть люди, готовые за это платить, значит появятся способы поставки автомобилей покупателям. Мы находимся на территории таможенного союза, и автомобили могут завозить из Армении и Казахстана. Однако новые логистические цепочки приведут к некоторому удорожанию автомобилей и увеличению сроков поставок. Подытожим, автомобили станут еще дороже и еще дольше их ждать. Супер! Ну и обещанная мною шутка юмора. В банк приходит желающий устроиться на работу. Я слышал, вы ищете нового бухгалтера. Да, и старого тоже. Поймаем ему кранты. А на этом все. Буду держать вас в курсе всех событий. Очень интересно узнать ваше мнение по этому поводу. На что хватит этих 3,7 миллиарда рублей? Давайте пообщаемся и подискутируем. И не забудьте за мою работу поставить свой царский лайк, подписаться на канал и нажать на колокольчик. И самое главное, берегите себя и своих близких.